Что должно быть в камине для того, чтобы было максимально комфортно? Ну, во-первых, она должна быть большой. Да, как здесь, например, да? Большой обеденный стол с шикарной классической стандартной люстрой, которая всегда подсвечивается за обеденный стол, встроенные ниши для штор. Ну, здесь в целом все очень большое. Панорамные большие окна, да, чтобы был уличный свет днем. Большущий диван, где уместятся все родственники, друзья, дети и так далее, и так далее. Ну и, конечно же, здесь очень много света. Да, очень много сценариев освещения. Кстати говоря, когда вы планируете установить на потолке очень много освещения, не забываем делать много групп включения под разное настроение. Ну, в общем, для того, чтобы вы могли отрегулировать яркость света и то, как каждому члену семьи будет комфортно находиться вот здесь, вот, чтобы отдыхать.